Рада приветствовать вас на своем канале, и сегодня я хочу с вами поделиться своей радостью. Радостью в кармашках, которая приехала ко мне, моей чудесной рукодельной подружке. Ирочка, спасибо тебе еще много-много миллион раз. Огромное спасибо за эту прелесть. Я очень хотела попробовать эту вышивку, но я даже не думала, что у меня эта прелесть появится так скоро. И благодаря Ирочке эта прелесть таки у меня появилась. Ну и, конечно же, все планы отставляются еще дальше, потому что я хочу сразу же приступить к вышивке. Так как мы особо не любим рубашек, удобнее все-таки футболки, чем рубашки. Но школьную форму никто не отменял. В школе, конечно же, у нас рубашки. И мне хочется, чтобы дети успели поносить еще этой весной этих милых зверят в своих кармашках. Поэтому хочу в быстреньком темпе вышить на рубашечке каждому по чуду. Выбирали мы рандомно. Я им показала задники наборов. Говорю, выбирайте, кому что вышивать. И получилось у нас, что для меньшего Тимы я буду вышивать лисичку, а для Тёмы старшенького буду вышивать собачку. И давайте посмотрим с вами, что входит в состав набора. Покажу вам, как набор выглядит сзади, то есть ничего не видно. Один наборчик я уже распечатывала, любопытство взяла вверх, а второй я еще не распечатывала. Сейчас сниму обложечку, хотя она не очень шуршащая, мягенькая, приятная, но тем не менее липучка будет шуршать. Сейчас сниму и посмотрим с вами. Первый наборчик — это вот такой вот лисенок. Посмотрите, какой у него хитрый взгляд. И на кармашке у нас написан состав. В набор входят нитки мулиные 12 цветов, водорастворимая канва, схема и размер готовой работы 9 на 8 сантиметров. Дизайнер Анастасия Артемьева. И артикул В242. И вот такой вот милый щенок. Давайте сравним состав. Здесь у нас 13 цветов. И размер немного побольше 9 на 9 сантиметров. И артикул В244. Это листик А4, сложенный пополам. Так, там схемка, сильно светить не буду. Так, вот покажу кусочек. Схема черно-белая, довольно крупная. По высоте дизайн 48 клеточек и по ширине 44. И на листике сразу дан ключ. Вышивается полный крест в 2 нити. Шов назад, иголка, бэкстич в 1 нить и в 2 нити есть. И также есть 3 бленда по 1 ниточке. Написано, каких цветов. Я думала, что здесь блендов нет, невнимательно смотрела. И также инструкция по вышиванию. Разместить канву на изделие так, чтобы 5 нижних рядов заходили внутрь кармана. Приметать канву. Начинать с нижнего края. Французские узелки вышивать после уже удаления канвы. С обратной стороны руководство по вышиванию. Насколько я понимаю, это такая стандартная инструкция по вышивке крестиком, так как нам предлагают для предотвращения обсыпания канвы промазать ее клеем ПВА. И в какую сторону вышиваются крестики, как делается полукрест, французские узелки. И даже показано, как выполняются петиты и выкладная нить. Понятная инструкция для тех, кто не вышивал еще крестиком. Я думаю, пригодится. И небольшой вкладыш. Все то же самое на других языках. Здесь, в принципе, то же самое. Схемка такая же крупная, также черно-белая. И ключ. В собачке у нас 13 цветов чистых, но зато здесь меньше блендов. В целом получается одинаковое количество значков, 15 значков. И в собачке у нас уже будут и французские узелки. Французский узелок в 1 нить в 2 обвития. Хорошо, что уточняет, во сколько обвитий. И такая же инструкция сзади. Вот такая вот красота. И давайте смотреть, что же здесь находится внутри. Первым делом это такой вот небольшой кусочек канвы. Она так поблескивает. Интересный материал. Даже не верится, что он может раствориться в воде. Такая довольно плотненькая основа. Давайте померяем. Где-то 10 на 10 сантиметров. Да, небольшие кусочки. И ниточки. Органайзеры фирменные МП студии. Нравится мне, что здесь такие дырки большие. И вот такие вот интересные цвета ниточек. Красивые серые. И вот эти вот бирюзовые, конечно, самые интересные.
Красивые оранжевые цвета на лисичку. Нарезка ниток совсем небольшая, сантиметров где-то 50, но для вышивки на одежде, я думаю, и не нужна длинная нарезка, чтобы нитки не перетирались, не махрились. И в собачке 13 цветов, полностью весь органайзер заполнен, красивый голубой, всего одна пасма. И вот такие вот интересные коричнево-бежевые цвета. И вот посмотрите, сколько красных. Нет, это, наверное, розовые на язычок, а на бантик 2 красных. И у нас не указано, что это за ниточки. Надо будет поискать, какими ниточками комплектуют свои наборы жар-птица. Все, я пойду вышивать, чтобы детки успели еще поносить эту красоту. И через секунду покажу вам, что у меня получается. Хочу вам показать, что у меня получается. Практически вышита собачка. У меня немного не дошито ушко здесь сверху. Ну, хотелось показать вам, пока работа еще в пяльцах. Сейчас буду снимать, дошивать уже ушко само. Работа уже так не будет выглядеть красиво, потому что будут заломы от пялец. Пяльцы все-таки довольно тугие. Кроме того, они очень тяжело одеваются, так как здесь у меня на кармашке клапан идет. И довольно толстый слой получается. Как раз тут, где клапан пришит, там много слоев ткани. К тому же сама канва, она такая не тоненькая. И все-таки запялить именно вот в такие пяльца довольно сложно. Ну, ушко я уже буду дошивать на своих самых маленьких пяльцах Нурге. Вот такой вот маленькой крошки. Вышивала я лисичку уже с помощью этих пялец. Давайте покажу вам. Лисичка у меня готова, вернее лис. Хитрый лис. Такая вот красота получилась. С данной работой я торопилась. Мне хотелось успеть к празднику. Лис у нас уже выгулян. Хотелось, конечно, успеть, чтобы ребенок был нарядный. Рубашка немного помята, так как уже носилась. Ложу ту сторону рубашки с изнаночной стороны, но уже остачу, как и обычно. И как раз ушки у лисички я также вышивала с помощью вот этих маленьких пялец, так как здесь у меня еще и пуговичка, и довольно сложно было подлезть, запялить. Сказать по правде, вот эти пяльца маленькие Нурге я брала, просто потому, что они милые и забавные. Я даже не думала, что они реально могут пригодиться. Как вы видите, очень рада, что они мне пригодились и что они у меня, главное, были. Впечатления от работы только самые приятные. От результата, конечно же, тоже. Сейчас, наверное, буду вас шокировать своими кривыми крестиками. И я хотела обратить ваше внимание, почему, на мой взгляд, это происходит. Давайте посмотрим на это все поближе. Не знаю, насколько захочет, не захочет сейчас фокусировать камера. Дырочки в канве довольно крупные. Долго я пыталась сфокусироваться, наконец-то удалось. И посмотрите внимательно в кружочек. То есть вы видите, там много переплетений идет ниточек именно самой рубашки. На этой рубашке у меня довольно плотные плетения ниток. Довольно такая плотненькая ткань. И в кружочке здесь 4-5 дырочек. И где-то дырочка в переплетениях рубашки находится посередине самой дырочки канвы, а где-то эти дырки находятся по краям. Вышиваю я обычной иголкой для вышивки мулине. Изначально я взяла острую иглу, но буквально на первом же крестике я проткнула этой острой иглой нитки, оно у меня запуталось, все порвалось, ничего не получалось, поэтому я взяла обычную иголочку с тупым концом и вышиваю ею. Довольно легко проходит, но иголочка попадает в какую-то из дырочек, которые находятся в этом отверстии. Но так как дырочки расположены то влево, то вправо, то посередине, то есть по-разному, поэтому крестики, конечно, как вы видите, гуляют. И гуляют так хорошо. С этой же рубашкой получилось наоборот. Здесь переплетения на самой рубашке довольно крупные, и они идут. То есть если там у нас больше наискосок было, то здесь прямо. И если приложить вот так вот кусочек канвы, то есть получается также дырочки в разных местах наших отверстий. Соответственно, вы как ни стараетесь попасть посерединке, но протыкать саму нитку рубашки не хочется.
Соответственно, вы попадаете либо в одну сторону, либо в другую. И, конечно же, крестики также гуляют, также кривые. Ну, если учесть, что эта вещь прикладная, я не думаю, что кто-то будет всматриваться именно в кривизну этих крестиков. Навряд ли кто-то поймет и заметит это, кроме нас. И вот сейчас смотрю, сильно бросается в глаза, что здесь крестик беленький, пухленький, хорошо его видно, а здесь не видно. Надо, наверное, пару стежков еще раз сделать, чтобы он был покрупнее. Предлагаю еще раз полюбоваться на этих милых мордах. Сейчас я пойду растворять канву. В инструкции написано, что французские узелки необходимо делать после того, как вы работу постираете. А бэкстич, насколько я понимаю, предлагают нам делать по канве. Я же сделала немного по-другому. Я сначала растворила и только потом делала бэкстич уже на вышитом без канвы. Ну, у меня это было обусловлено тем, что я торопилась, но я чувствую, что флизелин не полностью выполоскался именно из-под крестиков. Мне кажется, даже крестики такие, как немного засаленные, что ли. Не знаю, как это объяснить, но я думаю, пару стирок в стиральной машинке и крестики будут не такие уже зажатые, засаленные. С этой работой я поступлю так же, мне кажется. Здесь бэкстич не такой большой и вполне можно ориентироваться по крестикам. Я выбрала для себя такой метод. Сначала растворить канву, а потом уже делать бэкстич. Давайте я сейчас немного доделаю ушко, и мы вместе с вами растворим этот флизелин, посмотрим, как он отходит. Ну а потом я вам еще немного расскажу о своих впечатлениях и нюансах работы. Небольшое включение, так сказать, с коленки. Вот как они чудесно держат ушко. Натяжка, конечно, вообще шикарная. Те пяльца, на которых я вышивала, совсем не дают такой натяжки. И попробовала я запялить именно вот таким вот способом, топив сами пяльца, так как слышала, что при таком методе крестики не так сильно заламываются. Все-таки не хочется рисковать, лучше учиться вышивать так. Ну и, конечно, такой метод непривычный, не очень удобный, зато мне нравится удобно закреплять ниточку. Кстати, я забыла рассказать, как я закрепляю. В начале ниточку я делаю петелькой, а уже в конце работы, либо когда бленд ввожу в работу, просто подвести под вышитые стежки. Все-таки это у нас прикладная работа, я боюсь, что ниточка может вылезть, поэтому покажу вам на примере вот этой ниточки. Я ее подвела под пару стежками, потом обвернула вокруг одного стежка. Вы видите, здесь она не прямая идет, как и не узелок, просто перекинула еще раз под ниточкой и повела под другие переплетения. Подвожу иголочку под переплетение. И потом еще раз вокруг одного из переплетений ее завожу. Так, то есть получается такое не совсем как узелок, но в то же время, мне кажется, будет немного покрепче держаться. Вот такая у меня закрепочка получается. Конечно, изнанка не особо красивая, так как есть эти закрепки, но я нашла для себя такой способ. И не вышивала я идеальной изнанкой, думаю, это ни к чему, никто не будет заглядывать на работу с той стороны. Все, пошлите растворять канву. Момент истины. Будем замачивать. Я не буду мочить полностью всю рубашку, только вот эту вот часть, чтобы она быстрее высохла, и я быстрее смогла сделать бэкстич. Сразу же канва становится такой слизкой, пока еще тверденько. Со временем она должна размякнуть. Производитель нам дает 5-20 минут. Ну, пусть немного полежит, и я потом включусь еще. Посмотрите, какой канва стала. Похожей на тряпочку. Ну и, конечно, похожей на то, что говорят большинство девочек. По-другому действительно это не описать. Она довольно легко убирается, по крайней мере, вот вокруг самой вышивки. Тяжелее будет убирать то, что находится под
крестиками. Гладишь крестики, чувствуется, что они скользкие. Что находится под крестиками, довольно тяжело это убирается. Кто-то пользуется зубной щеткой. Ну, конечно, ниточки начинают махриться, становятся некрасивые. Я вот так вот ногтиком немного убираю эту слизь. Покажу вам это поближе. То есть здесь вот между крестиками, даже если вот так вот провести, видите, эта слизь вся вылазит. Ставить в тепленькой воде на какое-то время. И лучше не тереть, чтобы крестики не травмировались. Потому что на лисичке я тогда торопилась. Я и ногтиком потерла, и потом еще и зубной щеткой сверху потерла. И крестики стали не очень красивые. Такая красотулька. Ну все, пусть полежит еще, пооткисает. И потом буду делать бэкстич. Вы только посмотрите, какая красота у меня получилась. Я в таком восторге от этого собачки. Нашла я, как называются наборчики. Заходила я в магазине поискать другие, есть ли у нас. Так как очень понравилась мне подобного плана вышивка. Очень интересно, очень необычный. Просто эффект вообще потрясающий. И думала, возможно, прикупить. Хочу я теперь деткам вышить всех зверят. Нравится мне котик. Нравится енотик с печенюшкой, такой он вообще забавный. И совушка интересная, такая взъерошенная. Но, к сожалению, в магазинах сейчас их нету. Но зато посмотрела, как называются мои эти дизайны. И вот эта вот прелесть называется «Рыжий джентльмен». А вот это вот вторая моя прелесть. Это у нас «Хитрый лис». И вот этот вот рыжий джентльмен, знаете, когда я вышила бэкстич, вышила его улыбочку. Нет, я его не так буду называть, я его буду называть собака-улыбака. Смотрите, какая. Собака-улыбака, по-другому не скажешь. Он такой забавный, он такой классный. Все равно на обложке это не то. И мне нравится, как они выглядят именно на белых рубашках. Видела отшив на клетчатой. Оно тоже, конечно, очень стильно, очень красиво. Но в зверятах просвечиваются клетки. И немного они не такие получаются яркие, как на белой рубашке. Вот такие вот милые, забавные. Я не знаю, что сказать. У меня просто полный восторг. Милашные такие создания. Здесь... У меня, конечно, рубашечка поменьше для младшего сыночка, поэтому лисичка так поместилась не очень хорошо. Видите, практически закрывается ушко воротничком. Ну, а собачка, конечно, видна сильнее. Изначально я думала отпороть здесь клапан, чтобы вышить собачку именно в кармашке. Но когда начала отпарывать, тут вот по краям такие небольшие начали образовываться дырочки. В общем, не получилось сделать красиво. Потом думаю, что я парюсь, можно ведь и над кармашком сделать. Мне, кстати, очень хорошо понравилось. Я так подлазила, старалась под сам кармашек. И здесь мне нравится, как получилось. С лисичкой пришлось сделать немного по-другому. Во время вышивки кармашек у меня постоянно пяльцами оттопыривался. И когда я уже даже завершила вышивку, он как-то топорщился, было не очень красиво. Поэтому я его просто зашила. Таким потайным, не потайным, но в принципе немного видно, что кармашек пришит к лисенку, чтобы он не топорщился. Все равно носовой платочек сюда уже не положишь, так как он закроет вышивку. Ну и что касается ниточек, также увидела на сайте, что нитки в наборах ПНК. Если раньше девочки говорили, что нитки какие-то бумажные, я не понимала, что они имеют в виду. Теперь я поняла, что это такое, хотя... Я вышивала нитками ПНК, я вышивала галстук мужу, и мне кажется, они были какие-то другие. Возможно, на тот момент, когда я вышивала галстук, я не столь была еще требовательная, вернее, я столько еще не пробовала в своей жизни различных мулине, поэтому на тот момент они мне казались нормальными. Но вот сейчас, конечно, нитки бумажные, просто кошмар какой-то. Хотя я не особо требовательная, и вполне нормально вышивала и этими ниточками. Кроме того, мне понравилось, что длина здесь совсем небольшая, нитки не успевали перетираться, как-то особо махриться. И самое интересное, что мне понравилось, схема как будто была именно рассчитана под длину ниток, потому что берешь, например, в собачке один цвет
Начинала я, как и положено, по инструкции снизу, постепенно передвигаясь. Кстати, именно так лучше вышивать, потому что в процессе вышивки у меня начали образовываться какие-то бугры от канвы, то ли плохо она запялилась, то ли где-то не разровнялась. И потом собачку, по крайней мере, я уже когда дошивала, я вверх распарывала, чтобы не было этой волны, чтобы хорошо ложилась вышивка. Кусками прыгая по рисунку, у вас может рисунок не уложиться, поэтому вышивать, вот как и сказано, снизу вверх. В процессе вышивки я немного разравнивала канву, пальчиком подпихивала, скажем так, саму рубашку, приближала к канве, чтобы как-то более плотненько оно лежало, чтобы рисунок не повело и все крестики были более-менее одинаковые. И что я заметила, то ниточки хватает на определенные участки. То есть внизу собачку я начинала, конечно же, из середины. Здесь вы видите небольшой беленький такой кусочек. Как раз мне хватило одной ниточки. Дальше идет бежевый кусочек. Здесь как раз пошло 2 ниточки. Такое чувство, что дизайнеры, зная, сколько крестиков можно вышить такой длины ниточкой, специально столько крестиков делали в схеме. Мне это очень сильно понравилось, потому что не люблю оставлять какие-то кусочки, не люблю выбрасывать. А здесь ниточка практически дошивалась до конца. Там, если и были какие-то огрызочки, то совсем небольшие. Еще по поводу схемы. Схемы довольно легкие, простые. Кроме того, в лисе здесь полностью такая зеркальная. Я шла от центра в одну сторону и потом уже другую вышивала, часто даже не глядя в саму схему, а уже ориентируясь, потому что у меня вышито было с другой стороны. В собачке практически то же самое. Есть немного где-то в ушках, то есть немного есть отличий. Не полностью зеркальная схема. Ну, даже если вы немного ошибетесь и сделаете одну сторону зеркальной, другой, я думаю, в этом проблемы не будет, потому что, в принципе, сюжет такой несложный, схема довольно легкая, такие хорошие цветовые участочки, и схема сама крупная, и вышивка идет легко. Я от этих работ получила только массу удовольствия и только самые лучшие впечатления. Мне очень понравилось. Если у вас есть такие наборчики, обязательно вышивайте. Я уверена, вы получите такую же массу положительных эмоций, как получила я. Особенно, когда смотришь на эту мордашку. И такой классный. Впечатлений очень много. Возможно, рассказ мой сбивчив. Но я думаю, основные эмоции вы поняли. Еще раз благодарю, Ирочка, тебя за такой чудесный подарок. Ну а у меня на сегодня все. Благодарю вас за внимание. Я же с вами не прощаюсь. До новых встреч!